Всем привет! Хочу рассказать, как доработал глушитель. Не знаю, у кого-то была такая проблема или нет, но у меня глушитель стучал на кочках. И вот сейчас покажу, из-за чего он стучал и что я сделал. Сейчас подлезу. Во. В общем, вот это вот железка. Сейчас. Вот эта железка. И вот этот глушитель бился об эту железку. Это, не знаю, такая защита, чтобы, наверное, глушитель, когда прогорел, чтобы не упал на асфальт, наверное, об нее уперся. И вот на кочках прям конкретно стукает. Очень сильно слышно. И вот я вот так я доработал. Вот эту пружину взял, хомутом прикрепил к глушителю. И вот здесь четверкой сверлом просверлил и закрутил ее туда. Плотно она прям сидит, закрутилась. А пружину взял с актуатора сцепления. Не знаю, может, нужно какую-то другую. Она жестковата, конечно, может, чуть помягче нужно. Не знаю, я поставил эту, как будто нормально. Все едет, как будто дрожение не переходит на кузов. Не чувствую я ничего. Ну, посмотрю, сколько так проездит. Я надеюсь, что навсегда, пока не прогорит глушитель. В общем, снял ее, вот эти вот 13-е болты. Вот раз, два болтика. Снял их, быстренько откручивается же без проблем. Просверлил, закрутил. Ну, примерно сперва наметил, конечно, как должна стоять. Ну, попал точно. Она чуть косо стояла после того, как я ее закрутил. Но я плоскогубцами пружину прогнул, пока она ровно не встала. То у нас наклоном было на этой железке. И прикрутил обратно, хомутом потом затянул. Пиздец. В общем, с актуатора сцепления, как я сказал, пружина. Внутри что? Толкает этот шестеренку. Я ее пополам ровно сделал. И нормально получилось. Да. Опа. Оп. Если у кого-то стукает, можете тоже что-то такое намутить. Вон впереди вот эта вот железка. И вот на заднюю железку я поставил. Сейчас покажу еще один момент. После того, как я ее поставил, обычно вечно этот глушитель сзади, он вот так вечно, блядь, стоит. А тут он, можно сказать, четко теперь ровно стоит, как надо. На место пришел. Пружина толкает вверх глушитель, и все на месте. В общем, вот такую вот доработку я провел. Может, кому-нибудь поможет.